теперь, уважаемые телезрители, позвольте мне представить вам музыкального руководителя ансамбля «Червоной гитары», одного из известных в Польше молодых композиторов, чьи песни поют и «Червоной гитары», и Марыля Радович, и Ежи Поломский, Сносницкая, и многие другие известные певцы. Познакомьтесь, пожалуйста, Северин Краевский. Скажите, Северин, в каких песнях выражена, так сказать, музыкальная кредо вашего коллектива, его главное творческое направление? Мы поем современные песни, в которых хотели, хотим сохранить славянский стиль. Просто песни, в которых есть простая линия, мелодичная, аранжировка простая. Песни для, для всех. Благодарю вас. А как называется песня, которую вы исполните сейчас? Это песня ⁇ Единственное слово ⁇ Ты ⁇ которое я получила приз Министра культуры ГДР. Вместе с песней наши гости приглашают нас в музыкальное путешествие по Варшаве, такой древней и такой юной. Wiatr. Nie słuchaj, dźwięk leśnych dzwonków nie wiatr Nie jak kochacka. Ulas. Dzisiaj w ślubu będziesz po nim szła.